Был обычный школьный день. Я вышла из школы и захотела погулять. Огляделась, вышла, но на мое невезение вышел дождь. Я положила портфель и пошла гулять на стадион. Но никого не было, и мне было грустно. Тут на мое везение из-за поворота вышла моя подруга Настя. Ох, с кем мне гулять? Я так устала. Ой, Настя, пошли скорее гулять! О, Соня, пошли! Я пошла к стадиону, но там было просто море. Честно, море. Я попыталась спуститься вниз. Да не, я туда не спущусь, там одна грязюка. Но Настя смельчак, она захотела туда спуститься. Сонь, давай я попробую. Помоги! Настя, ты зачем туда залезла? Ты сама сказала, я смельчак. Помоги же! Спасибо, Соня! Потом мы пошли к качелям, чтобы поиграть. Да покачаться. Я с радостью побежала. С горки. Уя! Настя побежала, как всегда, вперед меня. Пойдем скорей кататься. Настя, иду! Я упала. Настя, помоги! Аккуратно, давай! Поднялась. Ну, дальше мы пошли. На качельке. И тут я представился в мыслях. Ля-ля. Ромео, дай мне руку, любимый. Джульетта, пойдем со мной. Я забалдела. Эй, Сонь! Что? Ты что меня разбудила? Блин. Помогите! Хватит! Ха-ха-ха. Я пошла по грязи. Было очень грустно. Короче говоря, самый дождливый день на свете.